Елена, вы с нами? Да, я с вами. Отлично. Добрый вечер, Лена. Добрый. Скажите, пожалуйста, чем же ваша пресс-служба сейчас занимается? Какая функцию, как, че, Какую функцию вы выполняете вне своего помещения? Ну, собственно моя функция все та же самая. Мы также продуцируем новости, распространяем, организовываем некие пресс-эвенты. Изменилось только наше местоположение, и все, не гуляет в а скажите, люди, которые захватили здание Донецкой администрации, не требуют, чтобы вы выполняли функцию их пресс-службы? Нет, к счастью, к нам никто с такими дурацкими постами не обращался. Да, я думаю, это в принципе невозможно. Выполнять их какие-то просьбы, а уж тем более требования, Но увольте. Елена, вот я хочу сказать, что, во-первых, в студии у нас Алексей Мацуков, наверняка вы его точно знаете, и скажите. я Мустафана ЕМ. Скажите, пожалуйста, вот а где вы физически находитесь, то есть физически, как это происходит? Вы приходите в здание обл... государственной администрации, да вы хорошо. заходите в здание, и вы говорите, я э, свой человек, и вас пропускают, и вы там дальше работаете. Или как? Нет, все гораздо проще. Показываешь удостоверение, заходишь в здание в помещение, ну вот мы буквально на прошлой неделе, как на работу ходили в здание облгос администрации, выносили вещи, выносили то имущество, которое еще можно было спасти. Сейчас обстроились в другом административном здании, и как бы там мы и работаем. Ну, честно говоря, возвращаться на работу и работать в тех условиях, которые сейчас там, это просто не представляется возможным. Да, Елена, а как часто вы видите губернатора Таруту? Ну, я не скажу, что каждый, но достаточно часто. А скажите, что происходит внутри здания? Вы туда заходили ваши вещи? Вы смогли забрать какие-то оборудования или, например, ну, вашу технику? То, что технику то, что там происходит, можно назвать, я не знаю, какой-то вакханалией, мародерством или наоборот мародерство на станет превращено просто в некое неподобство. Работать там ни физически, ни теоретически не представляется возможным. Граждане, которые там живут, потому что фактически они живут, когда мы приходили в свои кабинеты забирать вещи, они спали в них. Кто-то на полу в повалку, кто-то на столах даже спал, кто-то в креслах. Ну, там творится просто безобразие пресс была разворована в первый же день. И, собственно говоря, когда мы через пару дней пришли туда забрать хоть какие-то свои вещи, то там уже ничего мы не нашли. Абсолютно ничего. То есть были столы, вывернутые ящики, коробки, разбросанный мусор. Ну, полное безобразие. Ну, а другие комитеты нашего управления, да, собственно говоря, как и всех других, двери взломаны ногами, а, в кабинетах бедлам, вывернуты ящики, разбросаны бумаги, все это топталось. у кого-то там, если находилась там, бутылка шампанского, то брызги были по всей стене, по кабинетам. Ну, многие, ну, знаете, вот оторвавшиеся это от здание, это государственное учреждение, почувствовали себя, наверное, богами, творили, что хотели. Скажите, а как работают управления и департаменты облгосадминистрации? В каком режиме? Могут ли куда вот гражданам обращаться в случае необходимой помощи какой-то? Вот, например, управление здравоохранения? Ну, управления, расквартированные по административным зданиям города Донецка, многие управления находятся. Ну, давайте я не буду называть адреса, поскольку Спокойные здравствуйте из администрации. Они уже интересуются многими коллегами во многих управлениях. Ну, все работают. То есть функции администрации а выполняют. А зарплату получаете? Да, конечно. Хорошо, Елена, спасибо за информацию. Будем с вами на связи.